общем, я две вещи нашел. Все остальное я перепроверил. Там как бы нормально. Вон провод один рваный или перебитый был. Но он особо на скорость не влияет. Но вот что самое главное, просто корпус настолько кривой, и плата, получается, стоит вот так. Поэтому, может быть, я сам себе как бы голову тру. И все уже давно работает. Ладно, сейчас соберем, проверим на генераторе с этой вот антенной. И металлопластовая труба у меня есть. Сколько-то метров 10, что ли, в колодце торчала. Я ее разверну и посмотрим, подать и найти уже это самое с генератора. Потому что, мне кажется, я уже ремонтирую работоспособный девайс. Потому что уже мыслей никаких нет.